Квадробер, кыс-кыс-кыс. Так как все-таки подобрать паровой камин? Первый этап – это выбрать тип парового камина. Камины бывают отдельно стоящие, настенные, напольные и встраиваемые. Второй этап – это выбираем функционал камина. Камины бывают в современном стиле без дров, в классическом стиле с дровами, с обогревом и без обогрева. Стиль лофт, современные стили, подвесные тумбы с камином, напольные, вариантов очень много. Мы, в принципе, можем изготовить любой камин, то есть под паровой встраиваемый очаг, любой портал, любую тумбу и так далее, под ваш интерьер. Но есть еще один момент, отличие паровых каминов. Самые реалистичные камины производит компания Dimplex, Ирландия. Все остальные камины изготавливаются в Китае. Все паровые камины вы можете приобрести в нашем магазине. Сайт в описании.